Не было кого играть. Аккуратно. Сейчас уже 6 минут. Вот, 4:40 сыграли. А ты спросил, когда было 2:23. Считай, как тебе надо. Аккуратно. Играть. Это пас был. Играть.
там штрафной. Дальше вратарь. Пробили. Синий пробили. Штрафной удар. Штраф. Ставим мяч, играем. Дальше отходим. Вов, дальше. Вов. Пять 50. Ну что это, Наш был, да?
Пробили. Быстрее, блядь. Заключительная минута турнира.